Это ж мне неохота идти. Сегодня до 12 ночи народ купается в бассейне. Живая музыка там. Народу не так много. Купается. Сейчас еще буду подгребать, потому что на ужин вот так поет она, девушка, вот там. Тоже микрофон. Ну, короче, живая музыка. Еще кто-то кушает, а эти плавают. Но все равно приятно, так что музыка. Я вот думаю пойти, что ли, покупаться.